Веточки сухие сейчас возьмем. Еще не так-то просто от елки их взять. А больше сухого тут нету ничего. Так как березы рядом нету, а эти веточки вряд ли загорятся просто так. Я вот взял вот такой из дома, оторвал кусочек малярного скотча. Говорят, он хорошо горит. Я не пробовал, не знаю. В лесу всегда разводил костер при помощи березовой коры. Ну, либо сухого хвороста там. Если уж коры там нету совсем. Ну, посмотрим, как он горит сейчас, этот скотч. Сейчас веточек наломаю мелких. Попробуем сейчас сначала крупные уберем. Костры разводить вообще раньше было мое любимое дело. Когда с друзьями приезжали на рыбалку, я всегда за костер брался. Сам дрова находил. Кто-то там что-то готовит, там какие-то снасти, палатки расставляет. А мне нравилось костер разводить. Ну вот сейчас подсунем и посмотрим, как это все дело загорится. Говорят, бумажный скотч хорошо горит. Типа как резина. Костер жечь не собираюсь долго здесь. Дров искать тоже не собираюсь. Просто показать, возможно ли в весеннем сыром лесу развести костер. Без всяких ножовок там. Можно, конечно. Просто это, друзья, надо лазить, прежде чем развести костер. Чтобы он вот так вот у вас разгорелся и быстро не потух. Потому что вот это вот ветки от елки сухие. Здесь вот ели стоят большие, сосны. А вот от елки нижние ветки, как правило, всегда сухие. Их можно взять легко. Они обычно низко находятся. Вон там вот смотрю, вот здесь. Там вон елка тоже стоит. Но надо насобирать и крупных дров. Чтобы насобирать крупных дров, вам нужен в любом случае топор. Топор пригодится. Потому что если вы найдете сухостоину, вот видите, у меня уже ничего не горит. То ли это скотч. Да нет, скотч вроде загорелся нормально. Может, все-таки дрова влажные. Ну что тут, блядь, с этим скотчем-то, а? Афина. Будет он гореть или не будет, а? Когда-нибудь. Все разгорается. Вроде бы. Но когда начинает этот скотч доходить до льда, надо было его положить мне не на лед, а на что-то. Хотя бы на те же вот веточки. Покрупнее ветки выложить. На него скотч, я так думаю, покрупнее ветки выложить вот так в ряд. На него скотч, а сверху дров. И тогда как бы не будет. Но так как я с этим скотчем еще никогда не разводил костра, я решил попробовать напрямую на льду. Вот так. Ну, вроде пошел процесс. Я могу, в принципе, и без этого легко развести костер. Если походить, насобирать дров, нарубить топором, пошариться, походить, это займет некоторое время, возможно, полчаса, возможно, больше. Срубить какую-нибудь сухостоину, которая именно не лежит вот в снегу, а просто стоит. Срубить ее, а просто показать, как можно развести вот костер при помощи вот бумажного скотча этого. И вот таких веточек от елки. Ну, в принципе, горит. Вот что и требовалось, в принципе, от этого костра. Можно насобирать дров, можно не делать этого. Можно, кстати, еще от елки смолу взять. Если нету там у вас ни скотча, ничего. От елки смола тоже. Просто от простой спички, от зажигалки смола. Загорается и можно разжечь также костер. Смола, как правило,
нормально горит. Это тоже можно сделать легко. Мне просто был сам вот факт интересен. Мне просто было интересно взять небольшой такой, маленький вот такой вот кругленький, комочек скотча и все. И развести костер. Причем говорят, что он типа якобы, если даже моросит дождь, он типа не тухнет. Но так как нету дождя, нету ничего, легко взялся, и костер у меня просто нормально занялся. Теперь просто можно подкладывать сюда уже, конечно, покрупнее дрова, и будет нормальный костер. Афиночка, ты сидишь там, задницу греешь? Смотри, сейчас искра на задницу упадет, завизжишь. Да? Завизжишь или не завизжишь? Смотри. У тебя задница-то не мерзнет, Афин? Афина, задница не мерзнет на льду сидеть? Ну что я могу сказать, друзья? В принципе, можно домой идти. Костер сейчас потушу снегом. Или догорит сам. Здесь страшного ничего нет. Везде кругом снег, вода. В общем, что я хочу сказать, ребята. Костер развести, в принципе, можно в лесу. Вот я взял кусочек бумажного скотча, потому что много где смотрел. Возьмите, типа, скатайте в комок бумажный скотч, он загорится, и тем самым вы разведете в любую погоду там костер. Я взял, скатал небольшой такой шарик из скотча, маленький. Может, я, конечно, мало взял, сорвал бы березовой коры и спокойно бы костер бы развел. Но так как березы нету здесь, естественно, я применил вот этот способ этого скотча. На лед, и походу он у меня просто намок. Везде кругом снег, вода, лед. Он сейчас подтает, образуется вода, и он потухнет. Всем до встречи. Надеюсь, скоро снег растает. Сходим в лес. Посидим, отдохнем. Все покажу. Всем здоровья, добра. До встречи, в общем.